Взгляды Бруно настолько полностью приняты, его идеологическая победа настолько велика, что сегодня Бруно победил даже в Ватикане. Обратите внимание, индейцы использовали британский моральный кодекс. Тема 10, сессия 10. 400 лет назад. Сожжение заживо за утверждение, что Земля не является центром Вселенной. Представим, что сегодня, всего 4 века спустя, кто-то всерьез заявит, что Земля – центр Вселенной. Каково ваше отношение будет к этому человеку? Над ним посмеются, конечно. Его будут считать безвредным чудаком. Изменение мышления от того времени в истории, когда все верили, что Земля является центром Вселенной, до наших дней, когда почти никто не верит, это произошло без применения какой-либо формы принуждения. Это изменение не требовало захвата власти, теми, кто не верил, что Земля является центром Вселенной, у тех, кто верил в это. Это не требовало, чтобы последователи Бруно стали новыми диктаторами. И от понимания этого момента зависит будущее достижение свободы. Потому что поведение Бруно и его последователей представляет собой первую успешную операцию той техники, того метода, который называется идеологической программой. Я хотел бы обратить ваше внимание, дамы и господа, на то, что Бруно одержал полную победу. Бруно одержал идеологическую победу. Например, кто, по-вашему, имеет сегодня наибольшее число последователей? Разделяет ли большинство людей сегодня взгляды Бруно, утверждавшего, что Солнце – это всего лишь одна звезда, что звезды движутся и не являются неподвижными? Или они разделяют взгляды, что Земля – неподвижный центр Вселенной? Вот что вы думаете? Вы знаете ответ. На самом деле победа Бруно настолько полна, что если вы сегодня приедете в Рим, пойдете в Ватикан и спросите священника, который молится там, вы верите, что Земля – неподвижный центр Вселенной? Он ответит: нет, я, конечно, в это не верю. Взгляды Бруно настолько полностью приняты, его идеологическая победа настолько велика, что сегодня Бруно победил даже в Ватикане. Его взгляды преобладают, и он не принуждал, насколько мы знаем, ни одного римлянина. Его последователи не принуждали ни одного француза, индонезийца, молдаванина. На этом курсе я продемонстрирую, как возможно начать строительство свободного и рационального общества, не принуждая никого в этом процессе. Бруно – великий гуманист. Он внес замечательный вклад в прогресс человечества. Он первый, о ком известно, что он отошел от гелиоцентрической гипотезы, утверждающей, что Солнце является центром Вселенной. Это был важнейший шаг вперед в космологию. Под влиянием Бруно ученые начали переориентировать свое мышление от геоцентрического, даже от гелиоцентрического. Для демонстрации природы идеологической программы я хотел бы обсудить некоторые вещи, сначала, которыми она не является. Потому что иначе вы начнете думать: это. Давайте сразу, чем она не является. Я вернусь к Бруно через минуту. Вы слышали о программе, которую разработал Махатма Ганди, называемой пассивным сопротивлением. Ганди добился успеха в Индии в том смысле, что сегодня британское правление там больше не преобладает. Однако программа пассивного сопротивления в Индии включала нападение на чужую собственность, и поэтому она неправильная. Например, если британцы хотели отправить поезд из одного индийского города в другой, последователи Ганди, которые боролись за то, что, как они верили, принесут им свободу, которую они путали с независимостью от британцев, Ганди инструктировал своих последователей: вы
ложитесь на железнодорожные пути и не позволяйте британским поездам проехать. Давайте небольшой анализ стратегии Ганди. Была ли она правильной или неправильной? Индийцы, реализуя его программу пассивного сопротивления, нападали на собственность железной дороги. Индийцы не владели и не строили эту железную дорогу. Была бы вообще железная дорога в Индии, если бы зависела только от них, от тех, кто родился и жил в этой стране. Вот как вы думаете? Нет. У индийцев не было знания о том, как строить железную дорогу. У них не было финансового капитала для строительства железной дороги. Вот существует два вида бедности. Начинается с интеллектуальной бедности и приводит к экономической бедности. То есть голод. Там, где повсеместное невежество. Голод невозможен без тупости как образа жизни. Индийцы при Ганди не владели железной дорогой. Они полагались на две вещи. Одна – принудительное вмешательство в собственность. У них не было права находиться на железной дороге, на полотне. И два, они полагались на моральность британцев. Они верили, что британцы ценят человеческую жизнь и что они не будут продолжать движение поездов, пока последователи Ганди находятся на железнодорожных путях. Обратите внимание, индийцы использовали британский моральный кодекс как оружие против британцев. И индийцы были уверены, что их не задавят эти поезда. И могу заверить, дамы и господа, что если бы вместо британского государства, которое контролировало Индию в то время, скажем, было бы нацистское государство, сколько раз они попытались сделать этот трюк, лежать на железнодорожных путях? Ответ – один раз. Они никогда бы не сделали этого снова, и вы все знаете почему. По очень простой причине. Головорез из гестапо, который был ответственным за поезд, подал бы сигнал машинисту полный вперед. Возможно, машинист заупрямился бы при этом и сказал: мы не можем переехать всех этих людей. Возможно такое, да? Он мог заупрямиться. Тогда головорез из гестапо вытаскивает свой немецкий люгер, направляет на голову машиниста и еще раз говорит: полный вперед. Если бы машинист снова замешкался, он нажал бы, человек из гестапо, на курок, выстрелив машинисту в голову. Думаете ли вы, что я преувеличиваю? Гестапо ясно продемонстрировало, что они способны на это и на многое другое. Они пытались истребить целый народ. Еврейский, не только, еще и цыган там и прочее. Остановимся здесь, и вопрос будет: переехал ли бы индийский поезд своих собственных людей или остановился бы, как британцы? На этом небольшой перерыв.